Сейчас мы сделаем рака-отшельника. Украсим нашего рака бусинками. А теперь мы его распишем. Наш рак-отшельник готов.